Привет, ребятки! Как я уже не раз рассказывала, я человек городской. И поэтому каждый раз, когда я приезжала в деревню... село, то звучит гордо. Мне всегда казалось, что я попадаю в совершенно другой мир, со своими какими-то обычаями. Сельская жизнь очень отличается от городской жизни. Во-первых, просыпаются здесь все с петухами, и даже по выходным. И практически все время занято хозяйством и огородом. И одним из обычаев, которые меня удивляли, было вот это. Никто никогда не запирал дверь на замок, а вместо этого ставили перед дверью веник, что означало, что дома никого нет, приходите в другой раз. А где сигнализация, камера видеонаблюдения? Для меня это было дико, потому что в городе мы устанавливали дополнительные железные двери и 100-500 замков. Ну вы же помните, какие у меня там были соседи. Я рассказывала вам о них вот в этом ролике. Кто не смотрел, обязательно посмотрите. А в селе все друг друга знали, друг другу доверяли и поэтому ни от кого не запирались. У моего дедушки из хозяйства были только курочки и свинки. А еще в один год были гуси, но о них совсем нечего рассказывать. Жили-были 3 гуся, вот и сказочка уся. Так к чему это я веду? Коровы у нас никогда не было, но молоко у нас было всегда. Каждый вечер соседка приносила нам банку парного молока, просто так. Да, вот такой у нас народ, добрый и отзывчивый. И каждое утро бабуля отправляла меня к соседке отнести пустую банку из-под молока, а вместе с ней давала горбушку хлеба с горкой соли для коровки. Такой был обычай, чтобы корова давала много молока. И ты что, реально будешь это есть? Не думала я, что коровы так любят соль. И для меня тогда это было еще одним открытием. Также меня всегда удивляло то, что меня в селе знали все. Я никого не знала, а меня все. Это же внучка Ивана. Опять на каникулы приехала. И поэтому, когда я шла по улице, нужно было обязательно со всеми здороваться. Добрый день, добрый день, добрый день. А кто это? И так как все знали друг друга, то и друг другу во всем помогали. Например, привезли кому-то машину соломы. Смотришь, через несколько минут бегут уже со всех сторон соседи с вилами помогать солому складывать. И никто их об этом не просил. Всегда действовал закон «помоги другому, и тебе помогут». Или же вот когда приходило время копать картошку. Это сейчас у многих мотоблок или мини-тракторец. А тогда в основном копали лопатой, и это было мучительно долго. Но когда собираются все, вместе мы сила. Как говорят, гуртом і батька легше бити. Ну ви поняли меня, да? Геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.